Веселые стримы хамеров, как они в пятером гоняются за одним парнем, лутают с него Т4 и дико довольны А когда? Да, Т4, у нас много? есть Т4. Да ладно, они-то в Т5 тоже ходят, но все равно, он, типа... Не, ну, знаешь, ботинки, как будто были, ну все-таки хамеры, они более-менее нормальные, так вот, Организация то То, что они, конечно, разбегаются. Right. Your конечно все познается в сравнении там есть человек из хаммера к нам допустим у нас будет лучше организация а так они бегают и они чем довольны вот ну, над... просто... надо поработать с этим моментом тоже как-то попереманивать людей ну у нас сегодня который пвп был вот когда мы выкуривали ваниши оно было просто ужасно то есть у нас такое и зерк и отсутствие ФК в общем, кого, все кого выкуривали? Мы когда сегодня из Некрополиса выкуривали а -а -а. Ванишей вместе с союзниками. Ну нормально, а чё что было не так? В принципе, все было бы нормально. Но если бы Ванишей сами не затупили, еще неизвестно, как бы все повернулось. Ну, народ здесь разбегается, здесь народ что-то с какими-то одиночками голыми бегает. Мало ли что там разбивают, там ты вот, и шмотки Пофигу, надо давить живых, а там все за голыми чудиками бегают. Я не считал, сколько было э, этих союзников, но врагов было 43 человека. Поэтому там у нас количество-то было равное. Ваниши, еще раз повторяю, затупили. Они сделали стратегическую ошибку. Отступили под мувов, в частности Это, под магов, которые кастанули кучу ауешек, снесли кучу хп, и еще и застанили. Это да. Вот, говорю, если бы не было стратегической ошибки, неизвестно, что бы как получилось. Потому что там какой-то ванеж один пробегает сквозь толпу, и все такие радостно разворачиваются и за ним спину подставляют. Слушай, ну мне все, мне нравится, да и шмута мне особо не жалко. Я примерно предполагал, что так, такая байда будет, я одел специально Т4. Нет, я не про то, что все а, а плохо, ну, я про то, что требуется организация, чтобы Я добрать. упал, и через... я еще до земли не долетел, и я смотрю, у меня шмотки уже исчезают. Хотя, сука, вокруг один союзник. Вот, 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 Тут, людей тут mm -hmm. еще проблема на самом деле в том, что здесь бывают вот, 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 жуткие. И вот, даже в том же данже срыв мобов или там элиток, это вот, вот, даже в вот, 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 тебя вот, назад. Раз, два, три, особенно вот, толпа. И ты уже не видишь, кто там бежит, куда. И вот, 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 просто может, выцелить кого-то и, может быть, отойти, если получится. Тут зависит все от этого. Вчера сервер дико лагал, одна локация. Мы не могли вообще выйти потом. То есть мы выходили с одной локации, наверное, минут 40. Просто фризит и все. Ну, мобы это было, то, при старт как бы сделали. Да, наладилось. да. Это и на предыдущем тесте такое было. Да, просто повезло, что мы не дропнули все, что есть. Мы просто вот на удачу как бы дашь сделали, пробежали их, но мобы тоже тупили. А так вообще нельзя выйти Ну, Т4 вполне отлично, нормально. Единственное, что если Т5 человек прокачал, он дальше уже не будет качаться, то есть чисто останавливается прокачка. То есть как бы Т4 комфортно бегать, даже Т3 Т4 не останавливается прокачка, пока ты все пассивки не разовьешь. Там ХП 70 получишь, урона чуть-чуть дополнительного, то есть норм. Ну, если так, то вообще отлично. Я думаю, с такими ресурсами Т4, скорее всего, будет стандартный такой ПВПшный... Да, да, просто жалко терять 5-6, потому что, ну, зеркаль никто не отменял, хоть будет Т20, ну, коллектив, толпу никак, один человек не убьет, там, или 2-3-5. 5 на самом деле тоже не так сложно будет крафтиться, сейчас, когда гильдия пройдет стадию Т6. Да без... нет, проблема в серебре, пацаны, проблема да. даже не в ресурсах, проблема в серебре. И здесь будет она вот, будет бесконечна, поскольку сейчас все с ней сталкиваются. Локаций очень мало, Данжей мало фармить. То есть... Ну да. Т5, Просто... Т6, Т5 еще не так дорого крафтится, кстати, а вот Т6 это будет Т6, очень жопа. Нежный. Мы а с кого-то сняли, помню, Т6 шли, там тоже кто-то попался, Виш не Он, его, он с дропом. Что... Был. Есть у а, кого-нибудь миски? Туда? Миски или шашлык, неважно что, штучек 5, а? Есть у меня миска есть, первого левела, одна, я скинул в клан холл там не жертва была какая-то третий а третий второй по моему вообще сейчас две тут придут это которая вне боя да, понятно. Ну то есть при ношении, например, Т4 прокачка в принципе не останавливается. Есть смысл бегать, развиваться и там Там еще 5 грейдов то есть, есть если то есть... ты прокачался до Т5, то ты можешь бегать Т4 и будет качаться, да? Нет. Ну, да, да. Я тебя не сразу про... неправильно понял. Да, конечно, ты можешь бегать в Т4, и у тебя будет увеличиваться количество соплей, урона твоего да. оружия. Будет увеличиваться не, при... не владение, а просто мастерство. Да. мастерство будет подниматься, это М тоже приятные плюшки. А, ну, нет, ну да, просто Т5 да? Просто да и сейчас ресурсов нет, это Т4 гораздо лучше, чем Т5, не прокачанный был. Да, на самом деле, если вы смотрите, нет, если нет, у вас там Т5 да, и у вас нет Т5, то качайте другую шкур. Ну да, да, да. А да. или оружие, например, может быть, если да. мы хотя бы оружие качать дальше с Т5, или это тоже накладно? Оружие, кстати, крафтится или Хотя крафтится бы чисто оружие. обработка. Крафт оружия, кстати, около 4-5 к выходит всего лишь. Т5, да? Да. А, ну ну хотя бы оружие можно, да, будет, а Т4 вполне на ПВП, я думаю, просто жалко даже Т5 просто пойти дропнуть конечно. Сейчас нет смысла его носить. Ну да, если много, то да. Если там нет. это для ГВГ, для качества дан же. А пятый только если Копить, копить, конечно. Да, да. Если идет чек 30, то конечно, да. А если там чек 10-12, то ну. Для вполне хватает. Ну пока, да. Но, да, не, он не дешевый относительно. Да не, четвертый график сейчас еще проще, чем так давно, потому что сейчас перестаю собирать четвертые ресурсы так, с таким ажиотажем. Прокачку все завершили до пятого. Их становится чуть больше. Но здесь опять же все эти данные, которые мы сейчас получаем, они ничего не дают никакой информации о том, как будет на релизе, хотя бы отдаленно. Что, у нас 16-я Тума, Печаль, беда. Почему а прорваться? 16 место почему? По серебру. А забей. У нас тера. Вот у этих, как у, у как хаммеров, налог 30%. Я гильдейский смотрю, а не личный. Да, гильдейский налог. Кстати, например, мне кажется, народ, просто когда маленький налог, они, по-моему, могут сами себе брать на аукционах шмотки. Там они не очень дорого стоят, по-моему, Т4, там проблем, по-моему. Блин, на аукционе там такие деньги можно было поднять в первые дни. Но опять же, я там указывал на форуме, что надо, чтобы люди занимались этим рынком и анализом, но и тоже нема. До игры всего несколько дней, пока еще никто не, не понял, не разобрался. Ну, это да. хороший плюс аукцион, торговый аукцион, так, и, ну, и вообще зарабатывать. Зерговая гильдия, зерговая гильдия. Вот посмотрим по этому самому, по гильдии. Да мы зерговая гильдия? Все первые единички у них. Я Эмиду... Хиса. Они очень много убивают людей, похоже, и они имеют с этого хороший дроп, мне так кажется. Или какой-то дроп хотя бы, какой-то фейм они имеют. Фейм с этого имеется, это Ой. опасно, если они разовьются в зерх, который там ну, достаточно прокачан, а опыт в пвп это скилл ежедневный, то есть, ну это не будет easy Да нет, ну на самом деле хаммер и сикл, прошлый, по крайней мере, тест, это вот абсолютное мнение у всех, кто был с что если чуть-чуть их поджимают, они сразу же драпать начинают, это вот точно. Ну на равных, да, всегда так было. Если их больше, то они, конечно, опять числом просто... Ну, Нормально, с экономической -то точки зрения быть. в этом есть смысл, да? С экономической точки зрения в этом и есть смысл. На войне так всегда делают. Если есть глобальное преимущество, что стопроцентная победа, то идет война. Если нет, то обычно может быть там иначе. нет, правильно абсолютно все. -то здесь тоже... Такое. нет, здесь если бы их постоянно разруливали пачки вот в хламин, которых меньше там 5 человек, 12 хаммеров раскладывали, это беда. А в этом то, что они и в бои, там с малыми потерями отступают но Ну, они не теряют шмот, они приобретают какой-то опыт в пвп, они научатся, и потери у них шмота нет, нет они, они потихоньку жиреют научатся, Они могут просто все время также поступать. Опять же, это неплохо, это эффективно. Ну, но, в любом случае, это какой-то опыт, хоть по копейке, но опыт. Самое опасное, что у них серебра больше всех и ресов больше всех, а теперь, оказывается, и территорий больше всех. Это значит, у них выстроена экономика. Керосин живут. Вот вопрос, как же они у них, интересно, так выстроены, когда у них... Не, возможно, надо просто к ним Скорее всего, я думаю, что у них люди сами, в том числе, что у них поставлен крафт налог или у них все-таки здания стоят в городе если у них стоят здания в городе что возможно тогда там много объясняется там очень большой приток денег там с каждого здания в сутки по 300 400к Это куда? там при условии что там кто-то чего-то делает вот и был в оживленных городах там по 70 80 человек онлайн это я понимаю. Я имею в виду, что если там стоит налог сумасшедший, то нахрен там а делать. Налог стоит 140%, люди крафтят. Люди крафтят, да, и подвигают. Угу. А, а что делать? Конечно. А, а что остается делать? Вот, Представь ты без гильдии, да. То есть, ты либо крафтишь, либо гуляешь. И люди стоят, перерабатывают такие штурные ресурсы, как наш крафтер. Только по сути, хаммеры поставили налог 100%, а вот то, что они перерабатывают у себя, полностью компенсируют с себе перерабатывают, Пусть с оттяжкой, пусть с задержкой по времени, но... Да, я поставил во фрипорте плавильник, там не было, Забудь. на пер а. уровня. А. Ни хрена там никто ничего не делает. Ну, понятно, ты ты видел нет, онлайн фрипорт? Там 6 человек, 6 инвалидов, дай бог ну 10, ну 30 там рейд собирается, загляни в, в этот муллерс бэй, загляни в паунд, господи я забыл как он называется ну через ту локацию как все забирались бриф что-то такое, бриф или что-то в этом роде реманс или что-то типа, это я забыл название? ну вот суть в том, что вот там куча народу, там крафтят Нормально крафтить Побегай по зданиям, посмотри сколько по зданиям лежат денег. Ну, вот у меня крафт четвертого 4 уровня, но он мне пока 20-30 приносит. Да. Да. может да. Можешь тоже поставить? Охрените, это охренеть вообще сколько. 20-30 на самом деле это так себе, на рынке я получал больше, когда ну, я Ну я не заморачивался продавал. сейчас, просто походу серебра оно я особо нужно. Да, ага. на рынке, когда я просто покупкой продаж занимался, сидел, перепокупал ресурсы, я поднял около 150к за день. А, ну а это опять же, это сидеть и меньше. тоже через одно место делать. А если это организованно экономистов поднять, то там много чего можно сделать. Вот человек, который будет науки обдумать. просто торговать. Вот ее да? надо обдумать. Может, Не быть просто правда здесь стакалков несколько, нужно будет понять, какие города основные, какие торговые. Конечно. Так как мир обещает быть большим, будет несколько этих торговых городов. Нужно во всех быть представителями. Опять же, нужно выявлять будет свежие баги с логистикой. Сейчас можно сделать очень дешевую логистику в любой город. Там есть уже свои фишечки. Пофиксит или нет, пока неизвестно. Скорее всего, пофиксит. Там голову О... ломать придется. Через остров ты имеешь в виду? Нет можно перевозить на быке вот просто напрямую обычный.